Конкурс «Мама Року» — это конкурс организатором, которым является линия магазинов «Ева». Почему мы решили организовать такой конкурс? Потому что мама — это наша основная, одна из основных целевых аудиторий линии магазинов «Ева». И вы знаете, вот когда мы вспоминаем о маме, мы вспоминаем о маме 8 марта, вспоминаем на Новый год, Иногда не забываем в День мамы, который организуется все более активно с каждым годом. Поэтому был организован конкурс первый на, на Украине, национальный. Были принимались истории, всего за конкурс было принято около 200 историй. Была создана промо-страничка этого конкурса, на которой зарегистрировались более 35 тысяч пользователей. Это те пользователи, которые и размещали истории, и те, которые читали истории, и за них голосовали. У нас в номинации проходило определение победителей двумя путями, поэтому был организован конкурс, первый на Украине, национальный. Были Принимались истории, всего за конкурс было принято около 200 историй. Была создана промо-страничка этого конкурса, на которой зарегистрировались более 35 тысяч пользователей. Это те пользователи, которые и размещали истории, и те, которые читали истории, и за них голосовали. У нас в номинации проходило определение победителей двумя путями.